Но некоторым игрокам и в некоторых командах иногда не хватает целого сезона, чтобы сыграться и понять игроков. Но времени мало, и приходится, ну, конечно, приходится сыгрываться, каждую тренировку. И, В принципе, эта неделя дала какой-то результат. И сейчас последний турнир. И... Да, сборы прошли очень хорошо. Мы тренировались по две тренировки. Все условия для этого были. То есть спасибо нашей федерации, которая предоставила нам хорошие условия, хороший сбор. Играли мы там с российской командой, второй или третьей сборной. Две игры выиграли, одну проиграли, но я думаю, что было видно по этим играм, как мы подготовились чуть-чуть видно было, что мы не доработали. Но после этих игр мы дорабатывали на тренировках, проводили также игровую тренировку. Опять же будем смотреть видео и работать еще над своими ошибками. Да, игры показали, конечно, наши некоторые слабые стороны, но мы над ними работали. Вот, атмосфера хорошая, у нас давно уже сложившийся коллектив, ну, как бы с прошлого года сто процентов, ну те девочки, кто были, как бы проблем нет никаких и новенькие ну, хорошо влились, поэтому все хорошо. И, конечно, максимально выживать команды и выходить из группы – это, конечно, основная задача и оставаться там до конца. А там уже будет видно, то есть задачи, конечно, такие, чтобы выйти из группы и не удариться лицом в грязь и остаться там просто до конца июня.